Как сообщает Волгоградский центр по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, ветреная погода в Волгоградской области сохранится ближайшие 3 дня, а к ней присоединятся осадки в виде снега с дождем и минусовые температуры. Порывистый ветер уже принес немало неприятностей жителям региона: поваленные деревья, оторванные рекламные баннеры, летающие дорожные знаки и листы сайдинга. Без электроснабжения 13 октября остались 15,5 тысяч жителей в 26 населенных пунктах. Энергетики оперативно устраняли последствия разгула стихии. Уже сегодня, 1 ноября, к сильному порывистому ветру добавится понижение температуры местами до 3 градусов ниже 0. Возможен дождь, переходящий в снег. Будьте внимательны и осторожны.